Алиса, это мой старый приятель, Султан, мой однокашник. Это моя дочь Алиса. Добрый вечер. Здравствуйте. Ну, у меня к тебе тоже будет просьба. Султан, я все сделаю. Что не попросишь, все сделаю. Спасибо тебе большое. Огромное. Не торопись, Федор. Моя просьба тебе не понравится. Не понравится? Почему? Я хочу жениться. На Алисе. Как? Как? Не понял, что ты себе, как ты можешь... Я же говорил, не спеши. Али! Ты понимаешь, что она, а кто ты? Я понимаю, она молодая, красивая девушка, а я, так сказать, мужчина уже в летах, но... Да ты посмотри на себя в зеркало! Она же девочка! В твоих глазах, окошках, в сомнениях, как кошки, не знаю, как тебя мне убедить. Ты у меня одна такая, единственная и родная. Поверь, тебя одну хочу всегда любить. Будь моей женой, звездочкой желанной. Будь моей женой в день самый долгожданный, самою любимой, самою красивой. Все, что я хочу, чтоб ты была счастливой. Мой ангел, мой ребенок, твой нежен смех и звонок. И я так жду, когда тот день придет, когда смогу зимою снежной согреть тебя, цветочек нежный, и защищать тебя от вьюги и невзгод. Я самый счастливый мужчина на земле. Всю ночь любовался тобой. Всю ночь не спал? Я боялся, что ты исчезнешь. Нет, Султан, никуда я не исчезну. Я хочу быть с тобой. Всегда. Я так долго ждал этого, что теперь просто не могу поверить своему счастью. Мне тоже не верится, что это происходит с нами. Если бы кто-нибудь хотя бы неделю назад сказал мне, что я по-настоящему стану твоей женой, я бы в жизни не поверила.